Так, Орлан, можешь потише? Эй, Сони, просыпайтесь давайте, это Новый год. Это Новый год? Это Новый год? Так, Орлан, а ну-ка отдал мою быструю микроволновку обратно, или я тебя выселю на улицу, и ты будешь спать вон там с бомжами. Так, Орлан, мам, просто забери Орлана в подвале. А, хорошая мысль, давай. Собачки Доги в Новом Годе. Так, ладно, я вам приготовила ужин, давайте быстрее идите ешьте. Ням-ням-ням. Вкусно, мам. Да, я как раз для вас готовила целую ночь. Ладно, вам надо сходить за оливье пока. Быстрее только, хорошо? Или ладно, я сама схожу. Вы пока оставитесь дома, хорошо? Никакой вечеринки, поняли меня? Или иначе я заберу, интернет на целый месяц. Хорошо, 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 поняли. Ну ладно, мам, давай. Мама. До свидания. Муа. Муа. Пока. Так, она ушла. Можно теперь веселиться. Так, наконец-то. Так, посмотрю-ка я видос на YouTube. Или высплюсь наконец-то. Или нет. Так, подожди. Эй, сестра, что мы будем делать? О, дорогая, привет! Привет, дорогой! Как сегодня на работе? Да, меня отпустили быстро. Так, подожди, я слышу папу? Папа сейчас придет. Так, эй, вроде папа идет. О, смотри. Эй, детишки, вот я. Быстрее идем. А, ну привет, мои детишки. На. И на. Как у вас дела? И... Я вам знаете, что купил? Так, где-то у меня. Так, ладно, покажу вам позже. Хорошо, давайте. Так, у вас. Так, а что я вам привез? Это. Так, смотри, я тебе купил новый телефон. Ведь у тебя же недавно было день рождения, да? Папа, ты ей купил телефон? О, класс. А мне что ты купил? Я тебе купил гаечный ключ. Гаечный ключ? Я же мечтал о нем. Я же как раз инженер. Как ты узнал? А, мама сказала. Ха, спасибо ей. Ладно, дети, я пока покушаю, а вы там поиграйте. И помоги сестре с телефоном. Хорошо. Эй! И еще, почему там так много баррикад?
А, это по наш подвал. Туда Ролан всегда на Рождество закрывает. А, точно. Блин, забыл, я так долго здесь не был. Вы же переехали, я же к вам туда ехал. Там еще как раз возле моей работы было. Ладно, я поем. Давай, пошли. Так, как? Так. Давайте я помогу с телефоном. Какие игры тебе скачать? Фу. Как же его починить-то? Смотри, берем, смотри, когда разобрался наш парк, русский паркурик, Так, все, отдай мой гаечный ключ. Ай! Это вообще-то мне папа подарил, ты. Ай, по нормальному относись к таким вещам. Или не разрешу трогать. Вот бы чтобы сюда Санта пришел. Да, сестра? А? Подожди. Санта? Ты существуешь? Ты... Я тебе в детстве верил. И сейчас же верю. Я тебе писал уже каждый год. Я тебе писал каждый год. Все эти 19 лет. Ну, дядя, точнее, 16. Кто расскажет мне стишок, тому я подарок подарю. Деда, дедушка Мороз, борода из ваты, ты пукнул в тесте и Снегурочку, ты закопал во дворе. Молодец, Азамат, я знаю, как тебя зовут, и поэтому я подарю тебе подарок, который ты всегда мечтал. Я знаю все об вас. В лесу родилась елочка, а кто, ой, а кто ее родил? Чуть ли не пьяная елочка, ела крокодил. Ну и еще одна. Пока Снегурочка притащит дневник. Два стиха, значит два подарка. О, молодец! Молодец, девочка. Я тебе тоже подарю подарок. О, спасибо. А из-за того, что ваш папа спит, я ему тоже подарю подарок. Деньги. О, дети, откуда у вас подарки? И деньги? Так, заберу тебе. Откуда у вас такие подарки? Это нам Дедушка Мороз подарил. Ха, ну он молодец. И давайте вы вышли поиграть, и тут на самом деле Дед Мороз оказался, это их дед был. Так, пойдем погуляем здесь, оставим-ка. Эй, сестра, я, кажется, тоже слышу, пойдем посмотрим. Хорошо ты придумал, дед. Пап, хорошо ты придумал их, но откуда ты эти подарки купил? Я тебе еще так делал в детстве. Помнишь, когда ты еще по столам обкатывался? Да не напоминай мне это. А помнишь, когда эти машинки в волосах застревали, а твоя тетя их распутывала? Да, я все это помню. Подожди. Эй, подожди, они все увидят. Дедушка! Я знаю, что тебе подарить. Ладно, ничего страшного, дедушка. Мы же не дети уже. Ну, сестра тоже уже не верит, что Дед Мороз существует. Не
дружка. Пойдем, я тебе кое-что подарить. Дед, пойдем за мной. А, нет, стой, что? А, что? Фу, это был все сон. Эй, мама, пошли уже быстрее кушать. Да-да-да, сейчас уже вам сделаю еду. Я так проголодался. Эй, ты идешь уже кушать? Ага, бегу.